Всем привет из Киева, столицы Украины. Сегодня 8 мая 2015 года. Я в парке Шевченко, около красного здания Киевского национального университета имени Тараса Шевченко и около памятника Тараса Шевченко здесь же рядом, в этом парке. И сегодня особый день в Украине. Это особый день памяти и примирения. Этот день не празднуется, а отмечается во всем мире. И с этого года отмечается в Украине. Это особый день, потому что памяти и примирение жертвам Второй мировой войны и Великой Отечественной войны, которая была в бывшем Советском Союзе, во всем огромном этом пространстве, которое занимал бывший Советский Союз, включая и Украину. В эти дни много вспоминается о тех днях, которые произошли в те годы, да и вообще говоря, прошло уже два поколения, которые Вообще-то говоря, и не помнят эту войну. Уже нет моих дедов, уже нет моих многих тетей и дядей, которые родились до войны. Нет моих родителей, родившихся до войны. Ну вот еще жив мой хороший дядя Миша. Не Миша, а Максим. Миша был мой крестный. А Максим родился в 1945 году, когда дед как раз вернулся из плена в 1944. Ему уже, вот в этом году 70 лет, он уже тоже и не помнит войны, потому что он был совсем еще младенцем. Так что два поколения уже не помнят войны, той страшной войны, которая была с 1939 по 1945 год. Так что этот день памяти и примирения... Его вспоминают люди разного возраста. Те, конечно, кто постарше. А тот, кто помоложе, наверное, немножко об этом знает. Он только видит реакцию более старших родителей, дедов, совсем стареньких дедушек и бабушек. Которые часто тоже уже очень и очень старенькие. Вот нашлись в интернете слова 32-го президента Соединенных Штатов Америки Рузвельта, который он прочитал в одном из своих выступлений. Хочу их процитировать на русском языке с переводом. Я видел войну. Я видел войну на земле и на море. Я видел кровь, текущую из ран. Я видел мертвых, упавших в грязь. Я видел голодающих детей. Я видел страдания матерей и жен. Я ненавижу войну. Думаю, что нормальный человек, думающий о своих близких, о своих детях, о своих семьях, скажет от всего сердца эти слова. Я ненавижу войну. Так что желаю в этот день вам помнить о тех людях, которые сохранили мир и ненавидеть войну и желаю вам памяти и прощения в этот день. И всего вам доброго из Киева, столицы Украины. А тут чуть-чуть немножко можно вам показать красное здание Киевского национального университета. Кусочек парка Шевченко, который настолько красив, что и вам стоит его посетить. И вы сами это увидите, что происходит в Киеве, как люди помнят Отечественную войну и что для них значит Отечественная война 39-45 года. И всем пока из Киева, столицы Украины.